Превратить автомобиль в картину – занятие непростое. Здесь и капот, и стекло, и даже колеса с фарами – одно большое полотно. Мы нарисовали Енисей, и по нему плывут корабли. А это вот? А это город. Передвижную выставку из своих железных коней в Саяногорске добровольно сделали почти два десятка смельчаков. Они уверены, взрослых и детей такое рисование сближает. Люди приехали с семьями. И если вы обратили внимание, то взрослые играют в эту игру еще активнее, еще задорнее. Дети здесь свою фантазию могут вообще использовать на все сто процентов. И это для них очень большая радость в первую очередь. Ну и для мамочек, конечно. Дома они себе такого явно позволить не могут. Объединила всех автохудожников и общая тематика – чествование Дня Енисея. Три года назад Саяногорск стал зачинщиком этого праздника. И теперь даже традиционные рисунки на асфальте несут в городе Металлургов дополнительную смысловую нагрузку. Енисей – это очень красивая река. Она очень длинная. И нельзя ее засорять, потому что те, которые купаются в Енисее, хоть и холодно, могут поранить свою ногу или руку. Главный организатор семейного автоэкотюнинга, волонтерский клуб «Русалов» Саяногорский, обещает сделать такое художество традиционным, более масштабным и полезным для всех. Дети лучше узнают нашу любимую родную реку, задумываются о том, что надо ее сохранять для себя, для будущих поколений, заботиться о ней. Без нашей заботы нашей реке придется тяжело. За смелость, фантазию и пропаганду экологических ценностей все маленькие живописцы получили от организаторов по шоколадке, а за самые разрисованные автомобили их владельцы получили наборы для семейных чаепитий. Михаил Валов, Виталий Ломаковский, новости 7 телеканал.